Всем привет! Сегодня приготовим торт без выпечки. Приготовление максимально простое и быстрое. Торт получается очень вкусным. Сначала приготовим крем. В кастрюлю, в которой будем варить крем, насыпаем 150 грамм сахара и 50 грамм муки. Все перемешиваем. Сюда же разбиваем 2 яйца. Перемешиваем до однородности. В эту массу наливаем 400 мл сметаны. Перемешиваем. Я использую сметану с жирностью 20%. Также можно использовать 15% сметану. Кастрюлю ставим на огонь. Варим крем, постоянно перемешивая на огне чуть меньше среднего. Перемешивать нужно обязательно, чтобы крем не пригорел и не появились комочки. Когда крем загустеет и начнет кипеть, варим еще 1-2 минуты и снимаем с огня. Чтобы быстрее охладить крем, его можно поставить в кастрюлю с холодной водой и периодически перемешивать. Крему даем полностью остыть. Пока остывает крем, приготовим основу для торта. В чашу измельчителя ломаем шоколадное печенье. Измельчаем его в крошку. Понадобится 300 грамм печенья. Я измельчала его в 2 подхода, так как чаша измельчителя у меня небольшая. Получившуюся крошку насыпаем в миску. Сюда же наливаем 120 грамм растопленного до жидкого состояния сливочного масла. Все хорошо перемешиваем. Если печенье можно собрать в комок, то значит оно готово. Если рассыпается при сжатии, то добавьте в массу 1-2 столовых ложки молока. Все зависит от влажности печенья. Берем круглую форму для торта и ставим в нее ацетатную пленку. Ее можно заменить пергаментной бумагой или разрезанной пластиковой папкой для бумаг. У меня диаметр формы 18 см. Примерно третью часть крошки отсыпаем. Она понадобится для украшения торта. В подготовленную форму высыпаем крошку с маслом. Крошку сначала распределяем по форме с помощью ложки, делая небольшие бортики по бокам. Все хорошо утрамбовываем сначала ложкой, а затем стаканом. Высоту бортиков делаем примерно 3 см. Основу для торта можно поставить в холодильник до тех пор, пока не будет готов крем. Готовим крем. В миску кладем 100 грамм мягкого сливочного масла и насыпаем 10 грамм ванильного сахара. Все взбиваем примерно 1-2 минуты до побеления масла. Также немного взбиваем уже остывшую до комнатной температуры заварную основу. Во взбитое масло добавляем примерно половину заварной основы. Взбиваем крем. Затем добавляем вторую половину. Опять взбиваем. Крем готов. В подготовленную форму с печеньем выкладываем весь приготовленный крем. Равномерно его распределяем внутри сделанной основы для торта, не залезая на бортики. Делаем небольшой горбик из крема посередине. По бокам насыпаем часть оставленной заранее крошки. Утрамбовываем лопаткой по краю торта, чтобы потом сильно не осыпалась песочная крошка. Высыпаем всю оставшуюся крошку сверху. Немного подравниваем ложкой. Торт накрываем пищевой пленкой и ставим в холодильник минимум на 3-4 часа для стабилизации крема. Я поставила на целую ночь. Готовый торт достаем из холодильника. Снимаем пищевую пленку и форму.
Торт аккуратно переставляем на блюдо. Уже на блюде снимаем ацетатную пленку. Торт готов, можно подавать на стол. Торт без выпечки получился красивым и очень вкусным. Готовится несложно и достаточно быстро. Главное дождаться, пока стабилизируется крем. На приготовление такого торта потребуются самые доступные продукты. Обязательно его приготовьте, это очень вкусно и просто. Следующим приготовим вафельный торт без выпечки. Такой торт всем очень хорошо знакомы с детства. Готовили его по-разному, каждый вносил свою изюминку в этот торт. В этом видео я предлагаю свой вариант вафельного торта. Сначала приготовим крем. Берем 200 грамм мягкого сливочного масла, нарезанного кусочками, и кладем его в миску. Масло взбиваем миксером примерно 3-4 минуты до бела. Ко взбитому маслу добавляем 1 400-граммовую банку вареной сгущенки в 2 подхода. После каждого хорошо взбиваем миксером. Сгущенку берите качественную, в составе которой только 2 ингредиента – молоко и сахар. Крем готов, складываем торт. Кладем в вафельный корж и смазываем его приготовленным кремом. Слой крема должен быть достаточно тонкий. Для того, чтобы убрать излишки крема, удобно пользоваться кулинарным шпателем. На корж с кремом опять кладем вафельный корж. И снова смазываем кремом. Так складываем весь торт. Для этого торта мне понадобилось 9 вафельных коржей диаметром 22 см. Готовый торт накрываем доской и ставим небольшой груз. Так оставляем торт настаиваться при комнатной температуре, чтобы он выровнялся и хорошо пропитался. У меня торт в таком виде простоял ночь. Готовим крем для украшения торта. 100 грамм белого шоколада кладем в мисочку и наливаем примерно 20 мл молока или сливок. Все ставим в микроволновку и растапливаем по 10-15 секунд несколько подходов, пока не растопится шоколад. После каждого нагрева вынимаем из микроволновки и перемешиваем. Будьте внимательны, не перегрейте шоколад, иначе он может свернуться. Растопленному шоколаду, если нужно, даем немного остыть при комнатной температуре. Шоколадная глазурь должна получиться достаточно густой, чтобы не стекать с торта. 30 грамм грецких орехов нарезаем ножом на мелкие кусочки. Приготовленной шоколадной глазурью смазываем торт. Сверху торт посыпаем измельченными орехами. Готовый торт разрезаем на порционные куски и подаем на стол. Вафельный торт получился очень вкусным, и его легко готовить. Такой торт сможет приготовить каждый. Обязательно приготовьте такой торт своим родным и близким. Он станет прекрасной альтернативой магазинным покупным тортам. Если вам понравились такие торты без выпечки, то обязательно ставьте лайк и пишите комментарии. Подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить новые видео. С вами была Оксана Пашко. Готовьте вкусно, готовьте с удовольствием.